Ми продовжуємо знайомити наших телеглядачів з думкою Одеситів стосовно актуальних подій у нашій державі. У студії для вас працюю я, ведуча Юлія Цух, і хочу представити гостя нашої студії Антон Давидченко, лідер е, молодіжної організації Молодіжна єдність. Доброго дня. Що ж, одразу хочу вас запитати ваш коментар стосовно ситуації, яка сьогодні відбувається у нашій Україні. Ми бачимо, що ситуація зашила в тупік і. оппозиция на данный момент не контролирует радикалов, которые начинают штурм областных администраций по всей стране. И, к сожалению, власть на данный момент не дает жесткой оценки тому, что происходит. Из-за этого сейчас один выход – это одесситам и жителям Юго-Востока Украины проводить самоорганизацию и не вестись на провокации, которые мы видим постоянно происходят в нашей стране западные агенты влияния пытаются спровоцировать гражданскую войну по ливийскому или египетскому сценарию, но я думаю, благодаря совместным действиям между молодежью, общественными организациями и структурами власти нам удастся сохранить спокойствие и стабильность в нашем регионе. Как лидер молодежного руху, скажите, как наша молодь, так наше юное поколение ставится до ситуации в стране, до тех протестований, которые сегодня точатся? Но мы видим, что молодежь именно в Киеве активно втянута в этот процесс. Фанатские группировки поддержали Евромайдан. И, к сожалению, мы можем констатировать тот факт, что молодежь является таким буфером, который использует оппозиция для того, чтобы делать эти провокации, бросать коктейли Молотова. И мы видим чаще всего, что там ребята, которым 15-16 лет, они совершенно молоды, не понимают, что это серьезная ответственность и что они могут испортить себе судьбу. У нас же в Одесском регионе, благодаря деятельности разных организаций, достаточно все спокойно. Молодежь не поддерживает эти радикальные группировки. Только часть фанатского движения вышла и поддержала Майдан. Я считаю, что это большая заслуга работы учреждений различных, что молодежь Одессы остается нейтральной и не поддерживает эти радикальные группировки, которые пытаются спровоцировать сейчас гражданскую войну в нашей стране. И, конечно же, в дальнейшем нам надо больше влиять на молодежь и объяснять им, что недопустимо сейчас втягиваться в такой конфликт, как... Отдельно обращаюсь к родителям, бабушкам, дедушкам, расскажите еще раз им про подвиг о Великой Отечественной войны. Отдельно расскажите, как тяжело было в 1941-1945 году, как тяжело нам было отстоять Одессу нашу Родину. И ни в коем случае сейчас вашим внукам, детям нельзя участвовать в таких фанатских группировках, пытаться проводить штурмы. Вы видите, что оппозиция использует этих ребят, давая им ложную надежду. И потом они в первую очередь предадут их, как мы неоднократно это видели. Для этих людей... Не ничего святого не бывает. А наших молодых ребят сейчас просто используют для того, чтобы захватить власть. И я надеюсь, что нам, одесситам, удастся донести это до молодежи, удастся сохранить мир в нашем регионе. Скажите, как ваша организация «Молодежная единица» сегодня работает с молодежью? Что вы делаете? Какие у вас планы? И яким э, чином вы тоже берете участие в подъехах? Ну, смотрите, сегодня мы решили создать движение сопротивления тому, что происходит. Мы создаем народные дружины. у нас есть телефон горячей линии 772-1907. Одесситы звонят, записываются, чтобы быть в курсе. Мы сразу набираем одесситов, если будут происходить штурмы или провокации, чтобы они могли подъехать и не дать захватить областную государственную администрацию и госучреждения. Мы считаем, это сейчас самое главное, такой вклад, который мы можем сделать и показать, что одесситы против провокаций, против радикальных группировок, которые у нас фактически в области нету. Их специально завозят из других регионов, чтобы дестабилизировать ситуацию в нашем городе. Из-за этого отдельно сейчас тоже обращаюсь к десятам и вообще жителям нашего региона. Звоните на телефон горячей линии, говорите, чем вы можете помочь, организовывайте людей. Нам надо вместе отбить сейчас эти группировки, которые хотят захватить власть. И поверьте, они могут сколько угодно говорить о демократии, но те методы, которыми они сейчас пытаются прийти к власти, совершенно далеки от этого. И когда они ее захватят, ни о какой демократии уже речи идти не будет. Радикалы правого сектора уже сейчас говорят о том, что они будут проводить этнические чистки, о том, что они хотят войти во все госучреждения. А мы знаем, кто это такие, мы знаем, какие это молодчики. И мы надеемся, что вместе одесситы покажут сейчас, что в 41 году мы первыми, кто показал, как можно бить немцев под Одессой, когда мы 73 дня сдерживали этих эти войска, в первую очередь румынские, которые в три раза превышали нас численностью. И сейчас я считаю, что именно одесситы могут показать, как мы можем отбивать штурмы и можем самоорганизовываться для защиты нашего региона. Что ж, мы зрозуміли вашу думку. Я вам дякую. Хочу нагадать, что гостем студии был Антон Тавыченко, лидер молодежной организации «Молодежная едность». Что ж, мы продолжим знайомити вас с думкой одеситів стосовно подій стосовно актуальних актуальных тем у нашей стране.